Если мы говорим о макияже для возрастной женщины, то здесь мы не должны использовать матовые оттенки теней. Ни в коем случае лучше взять сатиновые. Плюс матовость кожи. То есть мы убираем сразу, потому что кожа становится неживой. Она и так уже, скажем, ну, требует ухода и хочется ее наоборот освежить и подсветить как бы изнутри немножко. Вот в данном случае мы берем все что мерцающее, освежающее, мерцающую базу подсветить кожу, да, под макияж. Тени сатиновые ни в коем случае матовые не используем. Обязательно для лифтинг макияжа я всегда использую это накладную ресницу, потому что с возрастом они все-таки становятся реже, начинают выпадать, их очень мало. Накладную ресницу обязательно обязательно делаю. Это не значит, что полностью всю ленту, но хотя бы несколько штучек или в уголок подсадить, тем самым визуально поднимать глаз, поднять глаз мы можем, потому что с возрастом все линии на лице уже у нас опускаются, и визажист визуально пытается это все поднять. Если мы говорим о девочках, которые помоложе, что им нельзя делать, Здесь свои нюансы в плане вот кожи, да. Если девочка молоденькая, у нее все хорошо с кожей, рекомендую девочкам, если они уже хотят пользоваться косметикой, то брать тонкий какой-то крем на водной основе, более легкий, не плотный, не не делайте себя вот не накладывать маску на лицо плотную. Если есть какие-то Временное покраснение, какой-то прыщик, просто взять консилер и локально убрать прыщик, а не маскировать полностью все лицо. Если уже у девочки проблемная кожа и там нужно все корректировать, тогда, конечно, уже тон лучше поплотнее брать. Но это если нужно. Если нет проблем с кожей, вообще его можно не использовать, а обойтись просто консилером, точечно замаскировать свою проблему. Все.